तरह फूल से होती है चमन की ज़ीनत, जिस तरह फूल से होती है चमन की ज़ीनत, जिंदगी हो मेरी परवान की सूरत या रब, जिंदगी हो मेरी परवान की सूरत या रब, इल्म की शम्मा से हो मुझको मुहब्बत या रब, इल्म की शम्मा से हो मुझको मुहब्बत या रब। Образование и безработица были главными проблемами, с которыми столкнулись мусульмане в это чрезвычайно сложное для нации время. Без современного образования нельзя победить безработицу. Они взаимосвязаны. Мусульмане, занимающие высокие должности в правительстве, массово выехали в Пакистан, тем самым создав вакуум для миллионов менее привилегированных мусульман. Их число в подведомственных службах, включая полицию, резко упало. Но самое худшее заключалось в том, что в мусульманском обществе, как плата за вину других, развилось чувство собственной неполноценности. Мадраса и мактабас были единственными образовательными учреждениями. Эмиграция мусульман среднего класса и образованной буржуазии создала проблему приспособленности к современным нуждам. Большие мадрасы предоставляли высшее образование в соответствии с исламскими традициями и придерживались национальных идей. Но средние школы были изначально ориентированы на арабскую систему. Дар-уль-Улум и Надватул-Улум были двумя яркими примерами. Исламское богословие, логика и грамматика являлись частью программы. Конечно, там начали преподавать информатику и другие науки, но намного позже. दारुल उलूम नदवतुल उलमा, जिसकी इमारत में आप खड़े हैं, इसकी पहली बिल्डिंग जो है आपकी इस पुष्ट पे है। इसका क़याम तकरीबन 100 साल पहले हुआ। 1898 में इसकी बुनियाद रखी गई और हमारे उस ज़माने के मशहूर उलमा मौलाना मोहम्मद अली मुंगेरी, अल्लामा शिबली और इस तरह के मौलाना आज़ाद वगैरह इसमें शामिल हुए और उन्होंने इस ज़रूरत को महसूस किया कि इस ज़माने में अंग्रेज़ी तालीम की भी ज़रूरत है और दीनी तालीमात के साथ उसको भी जोड़ा जाए। राजस्थान मदरसा बोर्ड ने पूरे राजस्थान में तालीमी बेदारी मुहिम चलाई हुई है। राजस्थान सरकार ये चाहती है जो मदरसे हैं, इन मदरसों में लड़के सिर्फ मजहबी तालीम पढ़ते हैं, उर्दू की तालीम पढ़ते हैं, आगे चल कर के उनके एडमिशन दूसरे बड़े स्कूलों में नहीं हो पाते। अब सरकार ने तय किया है कि इनमें मजहबी तालीम के साथ साथ मॉडर्न तालीम भी पढ़ाई जाए, जिससे अपने इम्तिहान दे कर के दूसरे क्लासों में जा कर के और वो सर्टिफिकेट लेकर के अपनी तालीम जारी रख सकें। Мусульманский университет «Алигарх» следовал западной модели образования, а Джамия Милия Исламия в Дели предоставлял смешанную систему. Но они были только для элиты, эти огромные университеты. И только намного позже они начали привлекать студентов из мелкой буржуазии. Переход был медленным и болезненным. I think the most important thing for any community, the Muslims included, to realize is that you cannot be put down or you cannot be made to look small unless you contribute to that process of deterioration or degeneration either by acts of commission or acts of omission. So if the Muslim in India is faring less well than he wants to or deserves to or needs to, then there is a large contribution that he and his community have made to that situation. And that situation has built up over a period of time. It hasn't happened in a decade or 5 years or 2 years. So the reversal of that situation will also happen only when the community realizes its potential and works towards it and understands that the reversal is also going to take time. In a society where there are many hands on a small pie, you'll see lots of sections being deprived of their rights and their privileges. Мусульманское образование
можно разделить на два направления – современные учреждения и мадрасе, где придерживаются традиционных методик. जो लेकिन है हमारे हिंदुस्तान में अगर मुस्लिम के लिए, तो मैं यही कहूँगा कि एजुकेशन यहाँ प्रॉपर मिला नहीं है। उनकी जिम्मेदार कौन है? गवर्नमेंट नहीं है, हम खुद हैं। मेरे पास कुछ लोग आए बीच में कि लेट्स मेक ए, यू गिव सम डोनेशन, वी वांट टू मेक ए उर्दू स्कूल। आई सेड नथिंग डूइंग। आप इंग्लिश मीडियम स्कूल खोलिए, हम आपके साथ हैं। बहुत मस्जिद हो गई, बहुत मदरसे हो गए, सिर्फ स्कूलें बनाओ, कॉलेजेस बनाओ, पॉलीटेक्निकल स्कूल बनाओ, जिससे हम औरतों को, हमारी बहनों को पढ़ा सकें। और पहला एजुकेशन माँ होती है। What the Muslim community needs is more education and the advanced and modern education. All Muslims who have really gone through and studied as far as the advanced education is concerned, they made a place for themselves. But to come in the mainstream, to become great business people, to become great intellectuals, the great writers, and having at the present in the forefront, the new ideas, new thinking. I think the more my Muslim brothers read, the more big place they'll make for themselves. Muslim society is changing, but changing slowly. It's not adopting American style or some other style. The idea is that there's a section of Muslims who think that without education, without coming into the mainstream of life, they'll be left behind. So this awareness, is very important, but the progress is slow, I must say. Muslim community needs to concentrate more on education, but the thing is that the largest number of Muslims were craftsmen, and now that the crafts are dying, they will have to now look for education. Действительно, было много ремесленников, которые считали, что работа мастера-умельца – это лучше, чем формальное образование. Морадабад известен своими изделиями из меди, но времена меняются, и мастера, работающие в промышленности, должны были принять новые образцы согласно свежим требованиям, возникающим в развивающемся обществе. Они придерживались современных требований, и изделия из меди города Морадабад больше не ограничиваются простой посудой для ежедневного пользования, такой как тарелки и стаканы. Они начали выпускать изделия исключительного качества, основанные на новых образцах, на темы живой природы, флоры и фауны Индии. И в большинстве этим занимаются мусульмане. Они также делают индусские религиозные символы, которые не только популярны на внутреннем рынке, но и пользуются спросом среди иностранных туристов, покупающих их в виде сувениров. Город Кхурджа известен своим традиционным искусством глиняной посуды. Здесь можно найти много новых образцов – вазы, чайные наборы, пепельницы. И все эти изделия разных цветов, форм и размеров выпускаются в огромных количествах. Электрические стыки, сделанные из глины, это их специализация. То, что торговля процветает, захватывая экспортный рынок, заметно на примере кирпичных дымовых труб, на которых есть надписи «Во имя Аллаха» или «Свастика», и количество их увеличивается в Кхурджа с каждым днем. यहाँ पे तकरीबन 550 पोटियाँ हैं जो रनिंग पोजीशन में हैं। इस वक्त यहाँ जो कारोबारी सिलसिला है, ये मिट्टी पत्थर से हम लोग यहाँ बर्तन, फ्लावर सेट, कटआउट्स वगैरह, इंसुलेटर वगैरह ये सब चीज़ें बनाते हैं, और कुछ तादाद में, छोटी तादाद है वैसे, वो का एक्सपोर्ट भी करते हैं। वैसे यहाँ का जो पॉटरीज का काम है वो बहुत पुराना है, तकरीबन 450-500 साल पुराना काम है। उसको हमने यहाँ मॉडिफिकेशन करके न्यू टेक्नोलॉजी से, उसके ज़रिए से इसको काफ़ी मॉडिफिकेट किया है, और आगे उम्मीद है कि बहुत अच्छी तरक्की करेंगे। Стекольное производство в Фирзабаде имеет похожую историю.
Здесь, на стекольных заводах, изготавливаются не только браслеты или чури, но и, идя в ногу со временем, делают из хорошего стекла стойки для ламп и красивые люстры. Изделия из Фирозабада популярны как на внутреннем, так и на иностранном рынке. Эти изделия были сделаны в домах Фирозабада. Этим объясняется тот факт, что большое количество женщин занято в отечественной промышленности. В этом заключается отличие города Куджра от Мурадабада, где доминирующее число рабочих – мужчины. Интересно, что изящные изделия из стекла в Фирозабаде – это смесь буры, духов и шлифовального материала, выдержанные в огне печи для обжига и сушки. Мусульманские женщины в Старом Дели занимаются изготовлением раки и вышивками зардоси для сари. Бывший губернатор штата Махараштра Мохаммед Фазал высоко ценит мусульман, занятых в изготовлении вышивки зари в Сурате, мастеров Варанаси и ручную вышивку зардаси и чикан из Лакнау. My own town, most of the number of shops are Muslim shops, cloth or tin boxes. Now all the yatris who go for the Magh Mela, the Hindu yatris, they do buy one of the main item purchase is a tin box, and they are all made by Muslim. Banaras, I mean in the Madhya Pradesh, Kota saris and you've got Chanderi saris or zari work in Surat is done by Muslims. В сферу их деятельности в Джабальпур-Катни в Мадхья-Прадеш также входит выпуск биди. Среди мусульманских автомехаников в разных местах, таких как западная часть штата Юпи, можно найти истинные таланты, которые все-таки должны быть выявлены и надлежаще обучены. Таким образом, мастерство было и остается их сильной стороной. У них есть потенциал стать большим вместилищем талантов и ноу-хау. Ремесленничество – это больше не профессия бедных. Оно получило рассвет после независимости, производя состоятельный класс, даже если нет повода, чтобы сказать о том, что они предоставляют рабочие места для тех, у кого нет возможности получить высшее образование. В то же самое время высшие образовательные учреждения для других нужд. Массовый центр исследования связей, открытый в Джамия Миллия, превратился в учреждение, имеющее международную славу. Он был построен с участием канадской стороны, а его выпускники занимают высокие должности в Америке, Великобритании, Европе и в других странах. Наметился перелом в традициях оборудования, программирования, укомплектования персоналом и критериев принятия на работу. You see, a large number of people that you find today in electronic media have been the products of Jamia, and some of them have achieved certain eminence. I would like to mention the name of persons like Barkha Dutt or Fuad Khan, who is working for many of the films. So this is a very unique course, a very coveted, prestigious course, but we don't want to rest on our laurels. So about 2 years ago, we started another course with the support of Ford Foundation. That is development communication. Примечательным в развитии мусульманского образования в современных дисциплинах является активная помощь правительства, которая позволит мусульманам преодолеть их чувство отчаяния, изоляции и неуверенности в себе. Индийские мусульмане нашли новые реки надежды, и их теории о том, что они не принадлежат к обществу, не выдерживают критики. As far as North India is concerned, culturally Muslims were the mainstream, and then the Hindus have taken a century to come into the mainstream. And the rest of India, Bengal, South India, yes, the Muslims had to come into the mainstream, and they have. I mean, Muslims in Kerala and
Tamil Nadu, Bengal are part of the mainstream. It's only in North India that the Hindus have had to come into the mainstream. It is there in their souls, an artisan, a weaver, a craftsman, a boatman, I don't know, a garage mechanic, because by and large 5% of Muslims are in the unorganized sector now. It's a tragedy, and it reflects. Simultaneously, education, critically important. I think in these times, it's critically important to be educated. So in that comes another crisis. Now, is it valid to get a job if you're not educated? I don't know. You've got to be educated. So this is a balancing thing which has to occur simultaneously. They are in the mainstream. Some circumstantially, they are in the backward areas. So you think that they're not in the mainstream. But circumstantially, people who are rich and people who have the means, people who are achievers, and they are all already in the mainstream. Actually, the mainstream is a very much misused and misunderstood phrase, because nobody has defined what is mainstream. Is it the membership of Gymkhana Club in Delhi? Is it the membership of cricket team of India? Is it a membership of the parliament? Is it a membership of the education community? So it's a very ill-defined phrase. There is a myth now. I always find it very hard to understand. I can't understand this. That constantly it has been said that they are not a part of the mainstream. Why are they not part of the mainstream? If you go to a village, they are the one who behave like farmers. They are tilling the lands. They have all the things that another human being is doing it. So I suppose in that respect that they are struggling to survive daily, they are a part of the mainstream. Why this question at all arises that they are not a part of the mainstream is one difficult one to answer to me. Появление университета Хамдард, Джамия Хамдард в Нью-Дели – другая веха. В то время, когда общество менялось из-за миграции в Пакистан и обратно, Хаким Абдул-Хамид, как практический мечтатель, отправился искать землю обетованную в окрестности Туглхабада. Это показало его врожденное чувство оптимизма и мужества и его устойчивую веру в судьбу индийских мусульман в независимой Индии. Хаким Сахиб, как его называли, начал свою карьеру в Юнане Давакхана в Старом Дели. Он шаг за шагом расширял его учреждения, начиная с удаленных районов города, и расширился до Нового Дели, тем самым основав полноценный университет медицины Юнани. Образование здесь соответствует высшему и включает современные западные методики. Jamia Hamdard is the interface between the scientific students which are coming from upper strata and also to those which are coming from the poor background, like Muslim background. And we are offering courses like nursing, like pharmacy and allied health sciences. So this is giving a new, and we have reduced the fees also. And here the higher education, in such a scenario, it is considered a non-profitable business or non-profitable thing. Учебный кружок Хамдард был образован с инновационной схемы с помощью подготовки студентов к сдаче экзаменов. Студенты, сдающие экзамены для работы в административных учреждениях или других похожих на них, показали хорошие результаты. Многие, кто занимались в Хамдард, занимали первые места. Hamdard Study Circle was founded with a view to providing help to those students from weaker sections, particularly Muslims, who cannot afford to pay exorbitant fees in the commercial institutes which charge very high fees. And in order to provide a level playing field for all these people, Hakim Saab thought that he should have a facility for these people who can come here, study here, get a good hostel facility. So he thought of establishing this study circle. Образование стало предметом страсти многих выдающихся людей. Саид Хамид, бывший питомец АМЮ, после своей отставки из ИАС, был назначен вице-канцлером его альма-матер. Теперь он канцлер университета Хамдард.
Этот предусмотрительный человек был назначен Хаким Абдул-Хамидом для того, чтобы соединить разрозненные учреждения. Так появилась идея об общественной школе Хамдард поблизости Сангам-Вихара. Это общественная школа, но с различием в том, что она предназначена для бедных слоев населения, которые с трудом могут позволить себе заплатить высокий взнос в другие элитные учреждения. Основная идея учреждений Хамдард – объединение современности с традициями. Hakim Saab had the unique quality of dreaming and taking practical steps for realizing his dream. And it was at a time when there was madness relating partition on either side of the border, and when people from the minority community were fleeing this place, his vision was that Indians should progress together, and if any section of the Indian population remains backward, it affects the overall performance and progress of the entire nation. Janab Sayyid Hamid Saab is very particular that children should speak in English. For that we have set up a language lab, which is a very, very rare facility for the schools. We will be finding only in university this sort of lab. And we give training in English. The children, they speak in English very well. And our medium of instruction is also English. And it is compulsory for all the teachers as well as for the students to speak in English. In respect of the school, it's open to all communities. There is a subject, Islamiyat, knowledge about Islam, which is a part of the curriculum. And its Muslim students take up Islamiyat, and non-Muslim students take up value education instead. The Muslim community, they have a lot of potential. I feel it is not tapped yet. And we are trying our best to do that. We encourage the children. We wanted these children to come up. I have noticed a spark in these children. Only thing is that they are not focused. And for that, they need people to guide them and tell them that this is what they require. And you go this way, and then leaving all these irrelevant petty matters aside, and then come forward and they can do excellent work. Говоря о традициях, вы можете натолкнуться на приюты и благотворительные организации мусульман для бедных детей. Одно из таких учреждений – Бачок Аггар, Дарья-Гандж в Дели, где обучают бедных детей. Это благотворительное учреждение, которое пробует защищать и выращивать в первую очередь сирот, но также и детей из кочующих семей. मैं सन 1995 में यहाँ आया था जब मेरी उम्र 6 साल थी। यहाँ हमें हर तरह की तालीम दी जाती है, हमें स्कूल भी भेजा जाता है। मगरिब के बाद यहाँ हमें दीनी तालीम भी दी जाती है और इंग्लिश भी पढ़ाई जाती है, ट्यूशन दिया जाता है यहाँ इंग्लिश और मैथ का। बच्चों को एडमिशन करने के से पहले ये उनकी एप्लीकेशनें ली जाती हैं। एप्लीकेशन में हम ये देखते हैं कि उस बच्चे के बाप की क्या पोजीशन है। बाप अगर नहीं है तो उसका डेथ सर्टिफिकेट हमें ज़रूरी होता है। 6 साल से ऊपर से लेकर 8 साल तक के बच्चे को हम लेते हैं। हमारे यहाँ इस वक्त जो है 100 से ऊपर बच्चे हैं। इसमें जो है हमारे यहाँ लड़कियाँ अलग हैं, लड़कियाँ हमारी दूसरी जगह हैं, उनको सेपरेट रखा हुआ है। इसकी इनकम का ये है कि कुछ हमें ग्रांट मिलती है कारपोरेशन से, बाकी हमारे यहाँ डोनेशन आता है, ज़कात खराज जो है, जो रमज़ान के महीने में हमारे यहाँ ज़कात आती है वो लोग जो है वो देते हैं। दर्द